Сегодня мне подарили вот такую вот рыбку. Ой, какая она огромная, она не помещается в раковину. Какая мордочка. Вот. Это я не знаю, как эта порода называется. Наверное, это столобик или карп. Вот. И вот ее просто так съесть, это просто грех. Вот все, вот у меня линеечка 40 сантиметров. Вот 40 сантиметров линейки не хватает. Вон еще сколько остается. Сейчас я вот к хвостику приложу. Если даже не захватывать вот этот вот хвостик, конец, то она вот не помещается ни в кадр, ни в линейку. Вот огромная рыба. Толщина ее просто огроменная. Где-то, в общем, вот такая огромная рыбка. И, конечно же, из нее надо приготовить что-то такое классненькое. И я приготовлю из нее свое любимое блюдо. Я вообще рыбу не люблю. Но вот тушеная рыба в овощах, это просто царская еда. Вот я из нее сделаю тушеную рыбку, которую готовила еще моя мама. Вот по этому рецепту. Так что будет очень вкусно. Вес этой рыбки 2,786. 2 килограмма 700 грамм. Вот такая она лежит, красавица здесь. Значит, первое, нужно рыбку нашу почистить. Почистить. Вот. Чистить такую рыбку нужно с хвостика. Вот с хвостика они будут чешуйки. Я стараюсь аккуратно, чтобы не разбрызгивать, не разляпывать его по всей кухне. Потихонечку эти чешуйки разлетаются. И в общем, этим всегда муж занимается. Он чистит всегда рыбу. А я готовлю. Но сегодня мужа нет. Придется самой. Тем более с такой огромной рыбой это не очень легко справиться. Не получается ничего у меня. Но опытные хозяйки, которые этим занимаются, которым мужья не помогают, они справятся с такой рыбкой получше, чем я. Для этого блюда можно брать и поменьше рыбу. Но вот если вот такая вот крупная, это самое то, что надо. Там получается поменьше косточек, потому что она тушеная. Надо, чтобы косточек было. Мы вообще готовили это блюдо всегда из морской рыбы. Хек или минтай. Вот, там вообще очень вкусно получается. Ну вот эта речная рыбка тоже хорошо. Просто так ее пожарить, это будет не то. Надо все-таки затушить вкусными овощами, приправами. Вот с другой стороны я решила попробовать с головы почистить. Говорят, что с хвоста надо чистить. Ничего подобного. Вот я попробовала с головы и точно все то же самое. Даже может быть немножко проще. В общем, пробовать надо со всех сторон ее чистить. Я говорю, вот в прошлый раз муж чистил камбалу, так он весь порезался. Вот теперь я вот уже пострадала. Не умею я чистить рыбу, честно говоря, вообще. Вот, мучаюсь вот так вот. Надо было все-таки потерпеть, подождать, когда он приедет и сам почистит это все. Вот я не выдержала. А вот это вот мелкая шелуха тоже с головы, пожалуйста, чистится. В общем, со всех сторон рыбу можно чистить. Главное ее вот это вот все почистить. Все, потому что потом, если попадется вам в еде вот эта вот штука, шелуха, неприятное дело, невкусно будет. Летит она во все стороны, конечно. Придется потом всю кухню отмывать. Ну ничего. Теперь разрезаем рыбки брюшко. Вот обычно вот так вот разрезается брюшко. И смотрим, что там. Выкидываем все, что невкусное. Кто это у нас был? Вот. Никакой икры тут нету. Наверное, это вот все эти кишки аккуратно достаем, не рвем ничего. Теперь наши рыбки отрезаем плавники. Вот твердые попадаются. Рыба большая, у нее плавники очень, ну, можно там, где, да, очень твердые плавнички, вот так легко отрезать. Вот все-таки
я это сделаю. Этот вот хребетик тоже хорошо бы. Он не нужен. Его никто не будет. Так, и хвостик. Он тоже мне нужен. Такая огромная. Тут тяжело режется, поэтому... Ну вот, в таком виде можно уже нарезать рыбку на кусочки. Попробую отрезать сначала голову. Так, тут вот что? Этим ножом. Да, это тут, конечно, сложно. Что здесь очень сложный такой хребетик, огромный. Так, теперь, значит, мы нарезаем где-то вот такие вот кусочки. Вот такого размера. Сюда, на два пальца отличные будут кусочки. Вот такого вот расстояния. Ножничками. Вот эти вот кусочки, вот такого вот, потом нарезаем еще вот так. Обязательно, чтобы они хорошо прожарились. И вот такие вот кусочки уже будем обжаривать, обваляв их в муке. Вот рыбка нарезана вот такими кусочками. Все половиночки сделали. И пока можно поставить в холодное место, в холодильник, рыбку. Пока будем заниматься овощами. Из овощей нам нужны будут морковь, лук и спец. И вот все. Вот. И помидоры. Если сезон, то взять свеженьких помидорчиков. Ну вот, и я закрыла на зиму такой томатный сок. Вот я возьму вот примерно такой стакан, может даже еще и больше добавлю. Кружку такую томатного сока. Можно взять маринованные помидорки. Из маринованных помидор тоже можно натереть их на терочку и сделать как томатную добавку. Можно томатную пасту или кетчуп. Вот, все что угодно, чтобы были, значит, у нас томаты. Свежие томаты будет намного, наверное, вкуснее. Вот, дальше из приправ. Красный перец, кто вот любит острое. Черный перец меленый. Вот есть натуральная приправа до рыбы. В общем, приправки на свой вкус, все что угодно. И в конце уже, когда все стушится, добавить зелень. Петрушка, укроп. Я добавляю еще любисток. Он придает такой особый вкус. Я люблю его добавлять и в супы, и к мясу. И вот к рыбе тоже. Ну, он везде такой аппетитный вкус делает блюдо. Лук нарезаем кубиками. Морковь натираем на терке. Овощи я буду обжаривать в большой кастрюле, в которой буду потом тушить рыбку. Вот обычно я обжаривала сначала в сковороде, а потом перекладывала в ту посуду, в которой буду тушить эту рыбку. Теперь я буду обжаривать все в одной посуде. И в этой же посуде тушить рыбу. Вот наливаем растительное масло. Сначала мы будем обжаривать лук. Лук обжарился. Теперь можно добавить морковь. И тушим, обжариваем морковь, помешивая немножечко, минут 5. Ну вот, морковочка уже немножко тушилась, немножко стала мягче. Морковь и лук
можно добавить томатный сок или томатную пасту. И немножечко протушить. В моем случае овощей очень много, поэтому я добавлю еще такую же кружку томатной пасты. Вообще, если делать, вернее, томатный сок я добавлю. Если делать из томатной пасты, то надо будет потом добавить воду, чтобы вот оно должно быть вот такое вот жидкое, как бы. И должно быть много этой овощной, овощей вот этих вот. Вот по сути большая кастрюля, вот она почти на треть. Сейчас покажу. Такая вот кастрюля почти на треть заполнена зажаркой. Теперь нужно, чтобы это все закипело. Я добавила огонь. Очень неудобно снимать одной рукой, одной мешать. Теперь, когда немножечко протушилась заправка овощная, нужно посолить. Солим. Посолили. Теперь можно добавляем вот специи, какие мы выбрали, на свой вкус. Сколько там? Я немножечко еще добавлю еще немножечко красного перца. Вот черный перец, вот красный. Так. И потом надо будет попробовать на вкус. Добавка, вот эта приправа должна быть немножечко кисловатая. Такая она должна быть. Если не хватает в томатах кислоты, значит нужно добавить лимонной кислоты, либо уксус. Ну что-то такое нужно, чтобы было кисловато. Но обычно в помидорах достаточно своей кислоты. Если помидоры пресные, наверное, тогда томатная паста обычно кисленькая. И вот сок томатный достаточно будет. Но попробуйте. Надо будет немножечко добавить немножечко кислоты, чтобы был вкус этой приправы кисленький. Все, наша приправа готова. Ее нужно отставить в сторону и ставить в сковороду, на которой мы будем сейчас обжаривать рыбку. Приготовим муку для обваливания рыбки. Вот рыбу я не солю. Я добавляю соль в ту муку, в которой я буду обваливать рыбу. И вот хорошо получается. Она как бы солится сразу вместе с мукой. Теперь добавляем растительное масло в сковороду. Хорошенько разогреваем. На сильном огне будем жарить, потому что жарить рыбу нужно буквально пару минуток, чтобы только схватилась корочка. Обваливаем рыбку в муке подсоленной. Еще добавляю в муку перец черный и кладем на сковородочку. Рыбка обжаривается на сильном огне, как я уже сказала, и очень быстро, только до румяной корочки. Прожаривать до готовности рыбу не нужно. Она будет тушиться до готовности в овощах. Просто делаем корочку. Так, рыбка начала жариться. Ну и переворачиваем рыбку на другую сторону. Вот примерно до такого цвета, можно чуть-чуть поярче прижарить. И будет достаточно.
Часть приправы мы откладываем в другую посуду. Она нам пригодится отдельно. Посмотрите зачем. Вот ее отложили. На дне оставляем буквально столько, чтобы дно было прикрыто небольшим слоем овощей. Все остальное убираем в сторону пока. Тарелочку какую-то. Вот. Ну и вот такое количество буквально там, чтобы прикрыто было дно, оставляем. На дно кастрюльки можно положить несколько листиков лаврушки. И теперь сюда мы укладываем кусочки жареной рыбы. Вот так. Сложили рыбку. Плотненько вот здесь вот все складываем ее. Заполняем все пустоты рыбкой. Вот, уложили рыбку. Так. Теперь мы берем нашу приправку. И первый слой рыбы мы должны закрыть. На слой рыбы положить слой овощной смеси. Вот, рыба должна вся быть. Потом жарим следующую порцию рыбки и укладываем следующий слой рыбы, потом слой опять же приправы. И так всю приправу мы должны будем выложить слоями на слои рыбы. Вот так вот. Все прикрыть овощами нашими. И также выкладываем второй слой рыбы. Поджаренной красивой рыбки. Вот так слоями укладываем. Второй слой. Третий я уже не буду показывать. А второй еще покажу. Третий то же самое все будет. Вот второй слой рыбы. И также точно слой овощей. Удобно немножко снимать. Вот. И слоем овощей закрываем рыбку. Значит, все слои рыбки мы уклали и закрыли приправками. Теперь, если жидкости было мало, можно долить бульон, либо кипяченую водичку. И вот после того, как все это закипит, закрываем крышечкой. Закрываем крышкой и оставляем на полчасика на медленном огне все это тушится. На полчаса после закипания. Тоже с подливкой рыбочка и подливочка. Вот такое вот блюдо получается.